одну полосу. Хорошо. Вообще жесть. Нормально. Надо болеть. Я он чуть. Уедь, ебать, универсал. На. Вот это уебались, блядь. Ебать! Ебать, блядь! Нихуя себе! Он дымится. Горит или что у тебя? Зажигание выключи! Нифига себе. А я просто отвернулась. Нормально. А? Ёб твою мать! Вот это охуеть! Вот такой же клоун! После этой победы ЦСКА должна выполнять, который находится на втором месте в турнирной таблице. Но, правда, у железнодорожников есть еще игра в запасе. Российский футболист Евгений Плющенко попал в американский учебник по физике. Школьникам показывают фотографии чемпиона в момент прыжка и в момент приземления на лед. Авторы пособия объясняют, как Плющенко использует движение рук и ног, чтобы увеличить или уменьшить силу.